Всем привет, с вами снова я, Аня, и сегодня я буду готовить, сегодня я вам покажу видосик, где я буду готовить молочный коктейль, но не из молока, а из мороженого. Вот, я растопила пломбир и влила все в бокальчик. У меня тут его немного, потому что я не думала, что так не получится. И теперь в наш пломбир, вот он у меня стоит, вот. Мой пломбир, оставим пока его. Надо добавить шоколадку, фрукты, все, конфеты можно, все, что вашей душе угодно. Но я поняла, что для этого рецепта нам еще понадобится мед. Мед у меня вот где-то здесь, так что когда будете готовить, возьмите с собой мед. Так, давайте сейчас нарезаем шоколадки, нарезаем мелко шоколадку, чтобы растопить. Кто не хочет топить шоколад, могут и не топить его, просто так влить в свой коктейль. Я возьму побольше шоколада, просто я люблю покушать шоколадки. Так, видео, я думаю, получится не слишком длинным, если я не буду много болтать, а буду делать. Просто я хочу, чтобы видео вышло годным, и вам оно понравилось. Так что сейчас я быстренько... Так, ребят, все, я порезала шоколад. Вот он у меня все порезано. Так, давайте сейчас я его поставлю в микроволновку, растоплю, можно право не топить, и к вам вернусь. Так, ребят, у меня шоколад в микроволновке вон там разогревается. Кстати, ребят, сейчас после этого видео сразу выйдет видео про лизун и про рум-тур. Сразу 3 видосика я сниму в день. Для меня это не сложно, а для вас это приятно. Если вы меня одобрите лайкосиком и подписчиком на канал. Давненько я этого не говорила. Так, сейчас надо быстренько посмотреть, сколько же осталось времени. Еще чуть-чуть, ребята. И мы будем в наш пломбир. У нас стыл, у нас или нет? Ребят, я поняла, что из пломбира можно делать пенку, когда он тут это как густое мороженое. Так, все, наш шоколад уже разогрелся, то есть растопился. Да, все, ребят, растопилось. Так что давайте сейчас я немного... Тут такой где-то вода. Так, давайте я сейчас размешаю. У меня шоколад с орешками, так что вы можете брать и без, и тоже с орешками. Вот такой вот шоколад. Надо его быстренько влить, пока он дальше не загустел. Так, его получилось много. Так, ребят, сейчас я как-нибудь выскоблю шоколадик и к вам вернусь. Ребят, с горем пополам я выскребла шоколад вот сюда. Вы видите, как он тяжело размешивается. Давайте я сейчас потружусь. Так, ребят, сейчас я буду мешать и к вам обязательно вернусь. Ребят, с горем пополам я размешала наш, видите, все, теперь он легко уже мешается. Теперь в нашу массу, в наше мороженое добавляем мед. Так, опа, добавляем медик, наш самый-самый привкусный медик. Да, ребят. Так, я добавляю несколько ложечек, то есть несколько ножичек. Блин, я весь так делала. Вкусный мед. Напишите мне в комментах, кто любит мед, а кто нет. И остается все хорошенько перемешать. И все, наш коктейль готов. Теперь остается продегустировать. Ребят, коктейль зашибительно вкусный. Мед придал ему больше вкусности. На этом видео подходит к концу. Давайте, всем удачи и всем пока.